Лох із архаїчного періоду, історики баймуть. Насправді я вам по секрету скажу, архілог це древньогрецький поет, який займався гармонічною поезією. Коротше, Спасибо. Я скажу, Йогора, тобі я не скажу. Чотири хвилини! Ну что, друже, 4 хвилини полетели, как песок. Давай. Хотел поблагодарить организаторов. Спасибо. вам. Дай Бог вам здоровья. Хвилин на выходе, да? Да. Остался миг до тех высот, в которых жарился рот, без крыл и лиры, но все тот, набитый глиный рот, неблагодарность благодарность но муму. Вот так вот. И белизну любимых строк, персил множит в срок. В воде холодной, где промок однажды Орион. Или не Никиму, бескрылый баритон, ломал хребет и волн. И его и стон стяжали хрипом. Живой спасибо, правда жаль. И пробежал флажки, едва горта не его сжимала сталь. Он был или не был, стар или мал, Февраль чернилами пропах, а он в рубахе не по росту попал в какой-нибудь там остров. В лакосте наспех умирать. Парадокс закату на узкий мой тракт, веселье, отраду и маршу гуляк, пусть так или сяк запишется сумма людских извращений, грюмая дума. Пусть три топора отсекают лодыжки, от самый процессор бухим Забыл дышки, пусть скачут на плечи К другам, че только стемнеет Я к вам Никогда не заваривал чай Домой приезжая А ложился на час спать Но спал до утра я Теперь режу сало И чищу лук Все же, наверное, мало материнских рук ハハハハ